Пан Семенов, вы инициировали в Верховной Раде законопроект, который предпочитает своевременный откуп от мобилизации. Про какую сумму срочки идете? За какую сумму можно купить Я не называл бы это откупом. Здесь действует принцип, что каждый гражданин имеет священную обязанность и долг участвовать в обороне своего государства. Мы знаем, как проходит мобилизация, сколько много людей уезжает внезапно на сезонные работы, за пределы страны, сколько людей несут взятки в военкоматы, ну и сколько людей немотивированных, которые не готовы воевать, попадают на передовую. Сейчас тот законопроект, который я внес, он существенно будет расширен, и в него будут добавлены те элементы, которых там не хватает. То есть люди, которые готовы воевать, должны получать хорошие деньги, то есть это, по идее не менее 20 тысяч при нынешнем курсе хороший социальный пакет. Должны быть резервисты, то есть люди, которые там готовы, прошли подготовку, готовы в случае чего призваны. И люди, которые, делятся на две категории оставшиеся. Первое это люди, которые не готовы воевать и они могут пройти как бы, воинскую повинность в а, военных в, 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 частях, либо а, там, военных заводов, надо смотреть. Либо, а, если человек не готов даже на это, он должен финансово и в том числе дать возможность оплатить, профинансировать социальное обеспечение вот именно добровольцев. В каких объемах? Вот, я думаю, что там должна быть плавающая шкала, в принципе, думаю, до 100, 120 тысяч гривен, ну и вот начиная где-то от 20 тысяч гривен, в зависимости от района и в зависимости от уровня дохода. Значит, здесь есть основные проблемы, Первое, нужно будет смотреть, чтобы военкоматы не рассылали лишнее количество повесток. Второе, нужно более точную формулу, чтобы люди не укрывали свои доходы. И третье, четко прописать механизм альтернативной воинской службы. И тогда мы можем получить действительно работающий закон, который, кстати, вот его аналог действует и в Турции, и в Греции, и, прошу прощения, и в Турции, и в Грузии, и в свое время работал в США мы исходим не из идеологических клише, а из реальной ситуации. А, на вашу думку, насколько реально ухвалить такой закон сегодня в Верховной Раде? На данный момент я абсолютно не это не представляю, потому что, во-первых, сейчас закон дорабатывается, мы получаем высылок института, одного из исследовательских институтов, о том, что это именно законно, то есть это не противоречит Конституции. Дальше начнем переговоры с депутатскими фракциями. Посмотрим. То есть дорога тысячу лет начинается с первого шага. Надо сделать его. Скажите, пожалуйста, а какие у вас еще есть задания, которые вы хотите реализовать через Верховную Раду? Если по законодательству, то мною сейчас подготовлены законы про висковых капелланов, он немножко по-другому называется, по также возможности реабилитации, то есть более серьезная программа реабилитации ветеранов а Вместе с депутатом Соболевым, депутатом Маркевичем мы готовим закон про блокаду, про экономическую блокаду оккупированных регионов, дающих право руководству страны предпринимать такие шаги. Я перепрошу блокувати еще? Поставки тоже там водки, леса поставки электроэнергии в случае необходимости и так далее. На окуповании территории? А, да, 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 Мы проводим сейчас нормандские слухания и хотим знать мнение народа. Вот как народ скажет, так и сделаем. А, самое, что интересно, мнение народа мы уже замерили в Луганской области, но не полностью за. И там уже а, действует совет губернатора на все эти, а, на снабжение той территории. То есть, пожалуйста, выезжайте в нашу территорию, селитесь, получайте права беженцев и здесь государство полностью о вас позаботится. Если громадские слухания в Киеве пройдут тоже успешно, то есть нас поддержат, будем носить его. Mm -hmm. Скажите, до речи, это была уже подобная инициатива, когда добровольческие батальоны блокировали конвой Рената Ахметова в Донецке. Чем завершилась Это вот она продолжается еще. Ага. инициатива продолжается, то есть закон был существенно доработан, прошел вот эти громадские слухания, и сейчас мы готовимся к последним слушанию, нанесению всего этого Верховного Рада. Кстати, закон про изменение, закон про мобилизацию, мы получали также выводы Министерства обороны, тоже проводили комитетские слухания И как было решение? Был целиком, в общем, положительный результат. Другое дело, что, вы же понимаете, нужно до каждого это донести, объяснить, рассказать, показать. что Закон достаточно новаторский. Скажіть, семен Семенченко як народний депутат і семен Семенченко як комбат. який образ вам більше імпонує? Я не хочу розглядати з точки зору образів, я со стороны себя не вижу. Я могу сказать про внутрішнє содержание. Конечно, мне больше близок со внутренним состоянием командира батальона и общества моих друзей, моих товарищей по боротьбі. Потому что не буду лукавить, мы сейчас в неком тупике. То есть мы пришли в Верховную Раду, мы не находимся, по сути, в исполнительной власти. Наша фракция не участвует в схемах, распилах, договорниках, но мы не имеем реальной власти. То есть у нас чуть больше 30 человек. И многие процессы, которые проходят в государстве, мы на них реально не влияем. И перед людьми, когда мы встречаемся, мы честно говорим, что наши два достижения, первое, то, что мы не скурвились, второе, то, что мы стараемся просто делать свою работу. Наша работа – это принимать качественные законы, не обязательно своего производства, голосовать за другие. И второе – это парламентский контроль. Да, сложилось сейчас в парламенте группа порядка 70 человек, это из разных фракций, то есть люди, которые имеют свою активную позицию и э, де, действуют зачастую даже, может быть, не по решению своих фракций. Они вместе, объединившись, могут заблокировать практически любой закон, если у него есть там на которые чьи-то кита єсть схема, не на користь України. В своїй законах пока проводити не може, залежно від мегів акцій, ну, то ж що тут. А скажіть, хто з нинішніх учасників бойових дій на Донбасі, от з бійців, командирів підрозділів, є для вас найбільш близький по духу, окрім батальйону Донбас? Ну, тяжело сказати. Окрім батальйону Донбас, в принципі, от був у мене товариш Я достаточно короткую историю имел знакомство, но мы проводили уже совместные операции, да, и сам я в батальона Бутлена да, он погиб как раз сразу в тот же день, когда я попал прямо, в серьезную аварию, и э, по духу как раз-таки он был очень близок. Э, его отношение к, э, к войне, его отношение к борьбе. Много людей есть среди э, действующих военных командиров. Встречал массу массу-массу бойцов на блокпостах, чьи подход мне достаточно нравятся. Давайте остановимося на ICMA или на батранизм баз. Не будем перечислять, тем более что многих вы не знаете. Ну, особенно не знаю, может, украинцы. Никто не знает. Окей. Okay. Uh, Скажите, на якій стадії работи? Uh, перебывает сейчас объединенный штаб добровольчих Значит, В процессе работы решили, чтобы не плодить фобии и страхов, переименовать его в координационный центр. Значит, его основная задача – это координация действий, это обмен информацией, помощь друг другу в материально-техническом обеспечении. То есть та истерика, которая была вокруг так называемого альтернативного генштаба, я думаю, что это не интересах Украины было они абсолютно извратили наши э, планы сейчас э, в штаб выделены люди от каждого подраздела, который туда входит и он на стадии восстановления и уже прошло практически до исполнения недели как он работает часто тестируется его деятельность есть помещение есть люди я думаю что если будет воля волонтерских организаций и Петрозделов, которые присылают своих представителей, то в ближайшее время заработают. А какие самые Петрозделы присылают туда своих представителей? Я думаю, что он стоит лучше обратиться в сам штаб, тем более, что, несмотря на всю эту компанию, то, что было не я, там, не Дмитрий Ярош, мы в общем-то в этот штаб не входим, поскольку туда делегируются именно профессиональные войсковые, которые там постоянно работают на постоянной основе выполняют свою работу. То есть ми його не Значит, Я помню, помню, там были так возглавляємо. Давайте поговоримо про нещодавну ситуацію, яка виникла навколо вас, вот, скандал навколо хто є командиром батальйону «Донбас». Як ви можете прокоментувати це? Я це можу прокоментувати, те, що то, продовжується кампанія по дискредитації добровольчих підрозділів. Мы это видим как в случае Айсайдара, так и в случае Донбасса. А те подразделения, которые, например, какой-то прибились в финансово-промышленной группе и принадлежат ну, к более влиятельно власти политической силе, там проблем еще то меньше. Те, которые независимы, то есть вот, ну, подразделение Донбасса, имеется в виду по духу независимы, а их стараются развалить, либо дискредитировать, либо создать организации-клоны. Там никакого скандала не было. На самом деле 9 февраля этого года мобилизовали полностью батальон. Он был раньше из резервистов состоял. Когда он был из резервистов, я как народный депутат, являющийся командиром резервистов, имел право совмещать две этих посады. А с 9 февраля я, соответственно, уже не могу их совмещать, потому что я тогда должен становиться действующим рисковым Значит, после того, когда была, началась скандал около этих альтернативных генеральных штабов, так называемых, Значит, на сайте сначала была распространена фейковая информация, неправдивая, что я написал заявление об уходе. После того, когда я это опроверг, вывесили информацию на сайте Национальной гвардии о том, что, дескать, я не призван на сборы с момента моего избрания народным депутатом. Ну и все посчитали, что это называется, что я не являюсь командиром батальона. Хотя, что такое не призван на сборы? То есть, если я являюсь по посаде комбата, а я не призван на сборы, то назначается, кроме меня, еще через часов выполняющие обовязки. И командиром батальона я остаюсь до 9 числа. Это было сделано специально с целью распространения информационных различных толкований этого события, подрыва авторитета. А кому, кому это потребно? Я думаю, что потребно тем людям, которым не нужны внесистемные авторитетные люди, которые могут четко сказать, что происходит в стране. Вот я пример вам приведу. Сейчас идет расследование лайской трагедии. Очень многим, в частности, Генеральному штабу и тем, кто стоит за ним, заинтересованы в том, чтобы уйти от ответственности. Это реальный срок. И причем не только забывать, еще и дебальцево было после этого. Поэтому как можно больше это затянуть, чтобы люди это забыли. И желательно побольше распространить фейковую информацию, что, дескать, мы сами туда залезли, вот этого, что мы сами в этом виноваты там, и прочее, прочее. Сейчас вот осуществляется, было заявление об осуществлении давления на экспертов по делу об ИЛ-76 Луганскому. Кто поднялся и сказал, что этого не будет? Ну, я. я вошел в комитет по борьбе с коррупцией, вместе с Икловым Соболевым вызвали туда людей, на которых осуществлял, по их словам, адвокаты генерала Назарова давление и сказали, что мы будем этому противодействовать. Кто говорил о том, что дебальцы на самом деле не захвачены города, которые числятся захвачены, что потерь больше, что ложь, обман. Кто говорит о том, что непрофессионализм идет, например, того же Муженко. Естественно, нужно, чтобы люди, которые не участвуют в распилах, откатах, которые пользуются народным доверием, особенно в условиях падения рейтингов текущих политиков, чтобы они как бы размылись. Поэтому эта компания производится. Я помню, она началась еще с момента, когда я первый раз после Лавайского в августе заявил, что нужно привлечь к ответственности Гильдея и Муженко. Вот так она потихонечку и крутится. Поэтому никакого скандала нету. С 9 февраля я точно так же, как и мои коллеги Береза, Тедерук, Белецкий, просто являюсь народным депутатом. Но и почетным командиром батальона. Я всегда рядом с хлопцами. Я основал сейчас фонд, который помогает ребятам раненым семьям погибших, я держу к ним, то есть мы вместе. Если начнутся активные боевые действия, возможно, оружие и с ним. Ну, а он... батальон Донбасс он зараз берется, как окрема боевая Донбасс Батальон Донбасс – это батальон, второй батальон спецпризначения Национальной гвардии Донбасс. Он находится в Широкино, сейчас выходит масса телесюжетов. Вот. То есть он скоро приходит на ротацию. То есть вы можете сами к ним съездить. Он смотрите, с Азовым бок о бок охраняет наши южные рубежи в отличие от прочих фейковых образований, которые находятся в тылу и занимаются самопиарами. Дороче, а вы расцениваете э, обвинение на вашу адресу в самопиарии? Дехто Привет. говорит, что вы разголошуете над войсковую тайну. Я отношусь спокойно. Приведите пример, когда я разглашаю военную тайну, и я готов аргументировать по этому поводу поговорить. Это из той же оперы, что все те, кто критикуют нынешнюю власть, агенты Путина. Точно так же смешно, но и грустно. То есть я готов говорить по конкретным фактам. Конкретные факты никто приводить не будет, потому что их нет. Потому что выгодно просто это раздавать по соцсетям. А, как, какую тактику вы выбрали за нынешних обстоятельств на сходе Украины? Ну, очень простую тактику ведения войны. Потому что, смотрите, вот что в Добальцево было. Я это видел как непосредственный участник событий. То есть я же там, там находился. И я э, видел это на примере своего комитета, когда мы вызывали после Дебальцева генералов на разбор полетов. Все войска, которые можно, стянули туда эти самые российские террористические силы. 600 человек оставалось только в районе Стаханова всего лишь. Они стянули и создали превосходство сил Дебальцева. То есть можно было наносить удары в районе Стаханова, в районе Мариуполя и там бы фон бы посыпался, и котлы были бы как раз таки российскими. Слушайте, мы же так и делали летом. То есть летом мы освобождали города. Те города, которые реально освобождались, они просто были оставлены и в пустые у них заходили. Потому что освобождали добровольцы. Лисичанск, Попасная, Штурм Первомайск, значит, Артемовск и так далее. После того, когда, конечно, пришла российская кадровая армия, с ней уже Чуть, чуть тяжелее, но ведь и мы тоже за это время не сидели сложив руки. Поэтому тактику, отлично от того, что происходит сейчас, тактику более активную. Вариантов масса. Например? На при, наступ на тех участках, где э, оголены, ну где враг убрал свои силы. Например, э, наведение порядка в вопросах координации, в вопросах разведки. Именно при отсутствии этого порядка мы несем потери, а не потому, что там враг там сильнее и прочее. Я же это вижу, это просто прикрывается пропагандой. И вот этими обвинениями взрада, все сливают, то есть там, приписываются ярлыки. Это обычная манипуляция общественного мнения. В таком разе, на вашу думку, Минские угоды, да, досягнутые, они не є, скажем, не надежными, не эффективными? А вы сами как думаете? как все люди думают. Я думаю, что я, как и весь остальной народ, верю своим глазам и своему опыту. То есть, в ближайшем часом варто ожидать загострения ситуации? Я думаю, что все зависит от того, какие действительно процессы ä, происходят. Я думаю, что идет сейчас договоренность и поиск того формата, где Украина может примириться с Россией. Я не знаю, в каком формате это будет, но, возможно, один из форматов – это прийти в домайданное состояние. А для этого нужно сильно надавать по голове, так, чтобы апатия пришла, усталость, страх. Надавать по голове активной части населения, чтобы часть людей погибла, а часть людей разуверилась во всем. Именно поэтому, кстати, проводятся все эти кампании по дискредитации, чтобы не было кому верить, не было за кем идти. Это все классика. Скажите, пожалуйста, на вашу думку, чем завершится вина на Донбассе? Я думаю, что на, нашу, на, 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 на мой мнение, завершится однозначно нашей победы, Другое дело, что многие из нас до этого не доживут, потому что нас ожидают еще очень серьезные испытания. Но народ уже проснулся. Народ невозможно, несмотря на все эти расчеты, и украинские, и российские, загнать, как говорится, в 100 назад. Народ уже является действующей силой в истории. Другое дело, насколько быстро народ породит ту реальную элиту, которая может привести его к победе. Тем, кто тех. Черчиллей, которых мы все время ищем, и не верим в себя, скажем так. Как только народ поверит в себя, пойдет во власть, возьмет эту власть, законным демократическим путем, там будет дело. Э, я правильно вас разумею, что для переможной войны нашим воинам бракует власне, мудрое, мудрое керевництво? Прежде всего заинтересованности в победе, потому что нет нацеленности на победу. Я не буду критиковать так, действия верховного главнокомандующего, но если бы, я знаю, масса других возможностей все-таки привести страну к победе. И самое главное, ставить перед собой такую цель. Мы имеем армию, которая готова воевать, имеем народ, который готов содержать эту армию, имеем массу людей, которые должны могут прийти в органы власти, в органы силовые и заменить то, что есть сейчас. Но нет воли непосредственно тех лиц, которые отвечают за все эти ротации, за все эти решения. А Европа и США? Я думаю, что Европа и США, они реагируют на нашу нерешительность в том числе. Я был недавно в Германии, я видел, и мне рассказывали, как резко изменилась риторика немецкой прессы после вторых немецких соглашений. Она стала именно больше пророссийской, они поняли, что мы воевать не будем. Что касается США, я сам вел переговоры два раза с представителями Конгресса, в том числе и встречался с господином Маккейном по предоставлению сброи. значит И тогда мы добились того, чтобы принят этот закон. Дальше мы его не сопровождали, дальше работала наша дипломатия. Но 90% успеха это было участие таких групп, как наши, плюс волонтерские и э, организации диаспоры. То есть, опять же, обычным Майданом мы добивались и дипломатических, в том числе, успехов. Поэтому и Америка, и США, там, и Америка, и Европа, там все зависит только от нас. Если мы имитируем переговоры, если нас устраивает этот результат, что если мы говорим изначально, мы не хотим воевать, зачем нам оружие это? Тогда никакие переговоры не приведут к их получению. Я не разумею. Добро, дякую. С вами был народный депутат Семен Семенченко и журналист Денис Тимошенко. Дякую.